Сегодня попробуем устранить стук гидриков на приоре. Но это чтобы вы понимали, в общем, гидрики у меня стучат не при холодном пуске, а именно когда температура поднимается до 70 градусов, тогда они начинают стучать и до 90 градусов прям четко. То есть машина, когда уже прогрелась, газу чуть-чуть подавали, да, и масло, видимо, прогналось там, я не знаю, блин, и в общем, перестают они стучать на прогрет. Есть у меня пару нюансов, на которые я думаю, что стоит сейчас обратить внимание, и, возможно, это решит нашу проблему. То есть смысл в чем? Вот, допустим, я машину, если запускаю на холодную, и там, ну, прогреется она, там, стрелочка только начинает подниматься до 50, если я поеду сразу, в течение дня, там, они не будут стучать. То есть, в смысле, я там поехал, все, гидрики не будут стучать. Но если я, допустим, тачку запустил и тупо ее на месте прогреваю на холостом ходу, то на 70 градусов начинают стучать гидрики. Специально для вас сейчас попробую запустить машину, еще не запускал. Вот холодная, и сами все услышите. Ну все, тут генератор немного заедал, нужно ремень подтянуть. Но гидрики, вот, пожалуйста. Ничего не стучит. Ремень чуть-чуть шелестит, но гидрики не стучат. То есть вот, чтобы вы понимали, я вот открыл, не знаю, ветер сейчас тут такой, слышно вам, не слышно, но ремень немного шумит, ремень сам шелестит, но гидрики не стучат. Кстати, машина, блин, чистая, мотор помыли, нанесли керамику, короче, был в детейлинге. Про это видео, конечно, у меня нету, просто времени не было записать. Но цвет реально, пацаны, преобразился. Керамика, конечно, дает прям конкретный результат. Ну и ждем, в общем, пока машина немножко прогреется. Сейчас еще даже 50 нету. Вот только 70 стукнет, и сразу они начнут тарахтеть. Вот. Я специально, блин, сейчас дождусь этого момента. Буду ехать потом как позорник со стучащими гидриками. Но я вам это покажу. И вот сейчас вот момент истины. Сейчас момент истины, пацаны. И сейчас вот у нас 70 градусов. Да? И сейчас должны застучать гидрики. Сейчас начнут стучать. Давай стучи, ё-моё! Ты чё меня подставляешь-то, а? Я же сказал на 70 стучать. Стучи, стучи, давай. Блин, ну уже пора, давай, братишка, по-братски. Я же тут всем сказал, что ты с 70 градусов начинаешь стучать. Не дождался, уже 90 градусов температуры, и гидрики не стучат. Вот. Ну это как всегда, закон подлости работает. В смысле, когда собрался записать видео, почему не стучат гидрики, и они перестали стучать просто сами по себе. Но это, блин, это магия. В общем, выдвигаемся в автомагазин. На улице, блин, жестко похолодело стало у нас в Краснодаре, 5 градусов. Ну, для нас это холодно. Вот. Едем в автомагазин, сейчас куплю масляный фильтр и прокладку для поддона. Вот. В дальнейшем увидите, для чего мне все это нужно. Вот. Надеюсь, моя теория сработает. Конечно, по-хорошему нужно было заехать нам на сервис и замерить давление масла. Вот. Но я думаю, там все в порядке. Я чуть попозже покажу метод, как проверить, нормальное ли давление масла у вас в автомобиле или нет, без прибора. Вот. Можно было его, конечно, купить, он там, блин, стоит 1,5 рубля. Ну, честно, жаба душит. Ну, хотя в гараже, наверное, такая вещь может пригодиться. Так, ну что мы имеем? Приехали в Лада Деталь. Сейчас пойдем спросим фильтр и прокладку под поддон. Надеюсь, что он все есть, потому что я ехал фиг знает откуда. И обратно мне придется стоять прям в жестких пробках. Наши любимые леды. Все, короче, взяли обычную прокладку, фильтр мановский. Вот, разберем поддон, посмотрим, что нас там ждет. Я надеюсь, что все хорошо. Я не знаю, силиконовую не стал брать. Думаю, особого смысла нет, наверное, силиконовой. Это обычную заводскую поставлю. Она же ездит заводской. И с этой поездит. Короче, я на месте. В гараже. И знаете, в гараже еще как бы относительно не холодно. Вот, единственное, света не хватает, конечно. Надо будет сюда свет соорудить. Сейчас можем, в принципе, загонять тачку в гараж. И скрывать и смотреть, что же нас там ждет. Короче, сумрак, жесткий, одна лампочка, приора. Закрыл я воротину, чтобы ветер не задувал. Ну, чтобы поприятнее было немного работать. Вот, одна лампочка светит. Ну, короче, вообще фигово в гараже видно. Надо хотя бы парочку еще повесить. Я думаю, может, здесь, там. Ну, чтобы светили нормально. Продолжение истории у нас. Снял я уже поддон. И нас ждет здесь небольшой сюрприз. Вот такой вот, в виде вмятины на поддоне. Вот она прям. Вот вмятина и вот вмятина. Сейчас я вам покажу так. Я думаю, что это может быть причина стука гидриков, потому что поддон прикрашенный, и он мог, короче, облупиться и забить весь маслоприемник. Короче, сейчас будем снимать поддон и смотреть вообще в каком состоянии, потому что, блин, мне кажется, причина это он, стука гидриков. И вот тут он потек заодно. Так, немного вам не показал один момент. Вот здесь я снял кожух с маховика и открутил. Болты все по кругу крутятся вообще, блин, я не знаю, как будто они вообще никак не затянуты. В смысле, прям как будто от руки закручены, и то даже не до конца. Вот один пропустил. Сейчас его сниму и можем снимать поддон. Прям вообще, я не знаю, пацаны, я вот, блин, слишком легко крутится, я не знаю. Может, забыли они подкрутить на заводе, что ли. Что мы придумали с маслоприемником? Да ничего не придумали, я взял обезжириватель вот в банке. Попшикал прям туда хорошенько, так потрусил, короче, все оттуда вылилось. Сюда тоже пролил, короче.
И все, он теперь вообще чистенький и отличный. Теперь разбираемся с поддоном. Тут есть тоже один нюанс. Так, инфа по поддону по-нашему. Что имеем? Вот здесь я выбил. Прям нормально, вмятина, короче, была. Прям хорошо поколотить не пришлось. Краска даже облезла. Вот, но это я имею в виду облезла, когда она стукнулась, короче, и облезла красочка тут. Я не знаю, пацаны, но вмятина была, вот видите, полоска прям, видно, была прям неплохая. Вот, и выбил я поддон обратно. И как раз в том месте, где стоит маслоприемник. То есть вот, сейчас покажу, маслоприемник, да, вот так у нас стоит. И как раз в этом месте была вмятина. Может быть, такое уже всасывает здесь. Может, перегородило, ну, может, не хватало давления на определенных оборотах там или при определенной температуре масла. Не хватало, может, давления, поэтому, блин. Ну и здесь шмурдяк один был, я его вычистил. Так, сеточка чистая, вообще прям хорошая. То есть и внутри я пальчиком провел, все отлично. Здесь попроливал. Ну, короче, масло хорошее, чистое, без всяких этих шмурдюков. Короче, нормально. Был один, но я его убрал. Вот так это сейчас выглядит все. Сейчас все дочищаю, короче, домываю, собираю обратно, заливаю новое масло и будем смотреть, будут ли у нас стучать гидрики все-таки или нет. Новую прокладку сюда уже присобачили. Ну, как присобачили, сейчас буду закручивать, она на место своей станет. На свои места. Будет бомба. Силиконовую я не стал брать, я не знаю, смысла есть вообще от нее нету. Может, конечно, и есть какой-то скрытый смысл. Ну, фиг его знает. Короче, заводская тоже нормально походит. Ну, что мы имеем? Масло новое залил я в мотор. Вот. Беззащиту поставил, фильтр поставил, все поставил. Короче, новое масло, исправленный поддон. Пробуем, запускаем, прогреваем машину. И смотрим, будут ли стучать гидрики или нет. Вот, очень интересный вопрос. Извините за то, что так темно. Но, блин, сегодня темный влог. Ну что, погнали. Это генератор у нас. Все, масленка пропала. Ай, Вася! Хватит по-братски, а! Жестко скрипит. Надо ремень подтягивать срочным порядком. Вая, что такое, да? Или ужас. Но так гидрики не стучат, но нам нужно до 70 градусов, вообще в идеале полностью тачку прогреть. Но работает ровно, все хорошо вроде. Надо, чтобы она поработала малёха и посмотреть, что вообще, как она себя будет вести. Сейчас покажу. Тут у нас градусов 60, ближе к 70, наверное. Но пока еще никаких призвуков гидрокомпенсаторов нет. Я не знаю, может, потому что новое масло, но не, если бы стучали, то они стучали бы и на новом масле. Вот, я думаю, что все-таки проблема была в самом поддоне. Так, ну вот, пацаны, у нас уже больше 70 градусов. Гидрики пока не стучат. Работает мотор хорошо. Жду еще до 90 и посмотрим, будут стучать они или не будут. Что имеем, пацаны? Все очень просто, 90 градусов. Во всех режимах. Пока что во всех режимах. Гидрики не застучали. Это отличная новость. Нужно будет посмотреть и понаблюдать. По итогу, пацаны, выправили поддон, почистили немного маслоприемник. И, ну, пока что гидрики перестали стучать. Надо поездить, покататься, посмотреть. Но я думаю, все будет ок.